Альмира Фархудинова давно увлекается танцами. В этом году на Всероссийском фестивале современной хореографии «Ветер перемен» она стала обладательницей гран-при за исполнение самого необычного танца «Одно но». Мне нужно было сделать акцент на всего одно «но». Ну, то есть у нас, когда мы идем по какому-то пути, всегда возникают какие-то проблемы, но вот эти «но». Мне нужно было всего одно, то есть это мне нужно было аплодисменты зрителя, чтобы продолжить свой путь. А музыка, она бы отвлекала, ну и вообще. Присутствие на сцене, оно совсем другое, когда ты без музыки. Оно интереснее. Мы проводим Всероссийский фестиваль современной эстрадной хореографии «Ветер перемен», который уже с 2004 года проводится в городе Уфе. И в этом году надо отметить, что он приобрел статус всероссийского. 33 коллектива, 11 коллективов из других регионов и 22, получается, представлены из городов Республики Башкортостан. Ну, более 400 участников. Всероссийский фестиваль проводится в целях развития современной хореографии, любительского искусства, а также усиления роли в эстетическом воспитании молодежи. Айгуль Курамшин, Андрей Лосыгин, телеканал ЮТВ.